Друзья, всем привет! Вы смотрите Nice Day подкаст. Давно такого не было. Мы в золотом составе. С этого состава, мне кажется, мы начинали, собственно, Nice Day подкасты. Нурбек Карабала, глава Лиги Найза. Ассаламу алейкум. Сула, наш боец Куда KZ. смотреть? Салам алейкум, бонжорно. Ой, там еще Жандарбек сидит. Это какой-то прикол? Было необычно. Серьезно? Нет, твоя реакция очень крутая. Ой, тоже. Удивительно не представил. Я уж себе барбус. Не понял, какая-то графика. Мне кажется, он там спал. Он на подоконнике спал и проснулся на нашем подкасте собака. Даже, насколько у нас животворящий подкаст, что даже Жандарбек Кисимов, любитель поспать, просыпается, когда начинается Nice Day подкаст. Ну и, собственно, Титар, Сарбаз подкаст. Салам алейкум. И Миша- Майкл, Миша вестник Вестников. мой. Ой, неожиданно. Так, друзья, у нас много, наверное, новостей. Ну, вот, начнем мы с UFC. Конечно, который прошел в Бразилии. Да ладно, не плачь, что Мне ты. реально как-то странно было максимально. А вы знали, что он там сидит или нет? Я сам в шоке. Блядь, это только он может сделать. Ладно, надо за хорошую взять эту. За хорошую традицию. Сверху упадет как-нибудь. Один раз из-под стола вылезет, один раз сверху. И желательно, чтобы из-под стола кто-нибудь другой вылез. Ладно. Особенно с сулой стороны. Не надо, не вылазит. Продолжай. Octagon Girls. Octagon Girls. Не останавливайся, да? Окей, да, наверное, поговорим про UFC в Бразилии. В целом такой карт достаточно значимый. Во-первых, там официально положил перчатки на настил октагона король Рио Жозе Альдо. Во-вторых, вернулся с победой до Бронкс. Теперь у него никнейм Predator. Это, собственно, Чарльз Оливейра. Плюс выступала Ирина Алексеева, которая родом из Казахстана, вот, выступает за Россию. Свой 4-й бой в UFC провела. Ну и, в принципе, такой крепкий турнир был. Много нокаутов, много всего интересного. 1-1, да, у этой Ирины, да? Нет, у нее 1-3 уже. 1-3? Нифига, ты раз проиграл? Да. Ее со спины задушили, да? Да, ну, будем там тоже, справедливости ради, была против нее девочка, одна из самых, или самая, по-моему, титулованная джитсерша планеты. Вот у нее рекорд 5-0, очень хорошая. В плане грэпплинга, наверное, сейчас номер 1 в своем весе точно, а может быть, там pound for pound по грэпплингу и бразильскому джиу-джитсу. Вот и там, в принципе, в начале у Ирины не очень много шансов давали ей, и бой, конечно, показал, что характер есть у Алексеевой, но скиллов в борьбе, конечно, прям не хватает очень сильно. Вот. У нее сейчас, да. Я бы обсудил, знаешь, главный бой Чарльза Оливейры. Я его Мгм. прям смотрел внимательно, даже 2 раза посмотрел. Понравился поединок. О нем чуть позже. И Фигредо, думаю, надо будет обсудить, да? Да беспонтовый бой, по-моему, был. Он Не, понравился вообще? видишь, не то чтобы понравился. Он потенциально, у нас же 57 ребят много с Казахстана. 61. 61 он теперь 61, то есть, да, 61. Один Тот же был. Бигзат Алмахан, да? Да. Вот если сравнивать с Бигзатом Алмаханом, допустим, мне кажется, наш парень позрелищнее. Однозначно. Да, и Однозначно. может какую-то конкуренцию. Ну, вот мы же всегда как делаем? Допустим, есть UFC, есть топы. Тот же Пантожев 57, там, сейчас там, допустим, на Фигреда присматриваемся. Ну и других. Если про другие веса, ну там мы понимаем, что Шавхат может в 77, да, там чемпионом стать. В 57 там Асу у нас есть, Алиби Идрис есть, Азат Махсум есть. Вот так присматриваешься, думаешь, кто там может, да, историю сделать, да, грубо там. И, ну, у кого-то где-то, может быть, там уже какой-то бэкграунд есть, кого-то мы уже проверили, а вот этих двоих, допустим, Алиби и Махсум, ну, не знаем, да, как будет, да. Асу уже все, он стабильный, сильный, но при этом, при всем, не сильно рискующий такой парень, который как бы, Середнячок, сильный середнячок. да, провел, допустим, сколько? 6 боев, из них 5 выиграл. Это немало, я считаю. В UFC это круто. Допустим, там, если брать 62, 61, Бигзат Алмахан. Вот я на Фигереда смотрю, блин, ну такое ощущение, как будто Алмахан может с ним Ну, у порубиться. Бигзата сейчас предстоит тоже вообще сложный и громкий бой. Он против Александра Тапури же будет драться, брата. Медийный бой. Или Тапури, да, ну, в Ну, любых, да, позициях интересный. да. Я думаю, что пройдет его.
А что, подождите, Алиби что, уже точно с контрактом? Не, вообще изначально в его контракте, который в ТАФ давали на финал, там есть этот бой. Ну, в смысле, есть продолжение контракта. Что значит продолжение контракта? Он сразу подписал Как- контракт на как- 4 боя. Не, как я понял, финалисты подписывают контракт уже там с подпиской в UFC. А ты сейчас как раз бегал вместе с Алиби У меня Идрисом. завтра выпуск выйдет с Алиби Идриса. Мы И? с ним вчера бегали. Ну вот он говорил, что победитель ТАФа просто переподписывает контракт с другими цифрами. И он Всё. переподписал? Не, Он же не победитель победитель ТАФ. ТАФа. А А он Он финалисты, финалист. А он? Он уже до боя подписал контракт, и он действующий. если ты, короче, проигрываешь, ты продолжаешь с UFC, ну, тебе отправляют контракт. Почему вообще такой прикол, ты пойми? Кто с ТАФа идет, у него условия другие. Кто с ТАФа в финал Там идет, 5+5. это... Какой 5+5, ты что? Там выше... Если не у победителя. Не, там выше двадцатки у победителя. У победителя, да. А у финалиста, мне кажется, тоже не меньше, чем первый контракт с UFC. Видишь, для нас, как там, допустим, для хардкорных фанатов и тем более патриотически настроенных на наш регион, там, ну, не только Казахстан, там, и ребят, там, ну, хотим поддерживать из Узбекистана, ну, со всего Центральной Азии, СНГ. Мы на цифры же внимания не обращаем, а для бойцов это реально капуста, да, реально, ну, как, они затраты знают и доход свой знают. И плюс-минус, когда там складывают, у них и беда должна нормально получиться. Только недавно про это говорили. Ну вот, кстати, знаете, мы в субботу с Алиби пробежались, вот у него реально медийка очень-очень выросла. Да, Там да. Ну, люди конечно. просто там постоянно Да, подходят. Где-то говорит, я вас видел. И вот Не, реально Алиби, очень много людей. Он, знаешь, да, нужно отдать должное UFC, это медийная машина, в целом ТАФ, но и Алиби надо отдать должное, что он поработал, реально поработал на медийку. И недаром же его Конор Макгрегор, он всех влюбил в себя, там присутствующих, все о нем хорошо отзываются, все говорят о нем как типа о движке. Я видел, ну, впоследствии, когда мне рассказывали, не только с уст Алиби, но и из других, да, ребят, на всех тренировочных процессах он всегда лидировал. Ну, то есть не в драках, а, допустим, исполнение там вот этого, как Велосипед. Байк. аэрбаг, да? Аэрбайк, когда руками тоже двигает. Допустим, на нем он там, когда все сдыхали, умирали, они там в баню забегали, там что-то еще, и он, короче, до конца специально, принципиально давил, и, ну, Корме это часто оценил и ставил на это акцент, что, типа, этот парень, типа, крутой реально, да, там. Ну, там типа тяжело в бою, легко, тяжело в учении, легко в бою, как говорится. Я вот это видел, что как бы если парень старается, там топит, мотор хороший, дух есть, скорее всего, там дойдет до какого-то определенного уровня. Про это, Ну и в принципе первый казахстанец же в ТАФ, поэтому... Да, прям. Да, Короче, ты его там будет пригласи много себе на интересного. подкаст. Сула. А он в Алматы сейчас, да? Да, он сейчас Алматы. Ну, посмотрим. Почему бы и нет? Посмотрим. К Суле уже надо записываться. на подкаст. Ну да. Не, Сула. Нет, почему? Не надо ко мне записываться. Сула древний, как мамонт. И уже, знаешь, в этой индустрии реально. Кстати, мы только что говорили Так про а что, UFC. все, Алиби в UFC уж точно. Он тебе Не, сказал? Не, он в UFC, однозначно. Это я Хорошо. изначально знал. Неправильный вопрос ты задал, Майкл. Когда будет бой Алиби в UFC? Завтра посмотрите мой подкаст. Или Там январь, есть, да, Там вопрос? есть. Или Всё? январь, или декабрь. Все уже смотреть Там не будем. ответ есть, Да да? нет, шутим. Там Давайте есть ответ. посмотрим. Да, Сарбас подкаст обязательно. Потому что мне там пришлось попотеть, чтобы с Алиби записаться. Да? Побегать? Да. Ну, молодец. Тоже интересно. Интересно? Да, вообще. Нет, ты-то ладно. Оператор как бегал? Так он Я был был оператором. оператором. Ты сам был оператором? Да. И Причем сколько у меня кругов такой новый опыт был. Я Сколько видел. кругов дали? Нет, мы с Медео поднялись до Горельника. бегом. Бежали? Мгм. С Медео до Горельника. Так, это 3, так, 2500, 2700. Почти ты пробежал 4500 километров? Метров? Блин, я честно не знаю. Но по времени не знаю, сколько пробежал. 34 минуты. Быстро. Алиби. Алиби 27. А с кем ты снимал? Не, на самом Алиби, деле? мы так не будем снимать, если что. Имею в виду, это по любасику Нет, так ты же не на машине будет. будешь. Будет прямо в таких На тепличных сауне- условиях, нет, в в сауне нормальной когда вес студии. гоняет. Так, Алиби мне Спокойно будем. Никаких вот этих вот экстремальных там no. до подкаста он мне говорит, ну ты, говорит, на такси, наверное, даешь. Я такой, не-не, я говорю, я с тобой побегу. Ну да, реально было тяжело. И я думал, что я хотя бы буду, более-менее буду в поле зрения хотя бы держать его. Молодец. Но он же Нет. маленький. Не, вес а сколько маленький. минут ты в беге снимал интервью?
Нет, На получается, начальном этапе? Или там снимали, на потом Гореле? уже там дальше снимали. А, ты добежал, чтобы там заснять? Да, Я да. думал, ты в процессе снимал. В процессе я себя снимал, и там получилось так вот это. Вот так. Надо было на Короче, Алиби если хотите просто... услышать, смотрите Сарбас Надо было на подкаст. Алиби, наверное, камеру все-таки поставить, а не на себя. Ну, Не, гениальные мысли приходят после, знаешь. нет, знаешь, в любом случае это такой крутой новый опыт для тебя. И вообще, мне уже хочется посмотреть, знаешь, что было, как ты сдох. Аналогично, аналогично. А не как ты сдох, а интервью посмотрите. Всё, Послушайте. спасибо, спасибо. Алиби. А ты там мог вообще разговаривать, или ты не мог дышать? Нет, я мог. Там Задыхаешься? все нормально. Теперь тебе, Миша, новый челлендж, ты в борьбе с ними интервью. Смело. Я и в борьбе, и в ударке могу, и в Поставь беге. сюда Я и камеру. бегаю-то неплохо тоже, кстати. Алиби, кафе, шашлык, машлык, вот это Баня. нормально. Вечером там дальше в Кумана куда-нибудь задвигаемся. Если говорить про UFC, в Рио, еще один бой хотел бы отметить, который никто не... Там Висенте Люки дрался с Альваресом. Это вот да, Веси Шавката 7-7. Рахмонова, Ну и, новый... собственно, одноклубник Шавката, Винсента Люки. Он же Да. с Да, Килл Клифф. по Но Килл Клиффу. Альварес, я хотел отметить Альвареса, что, блин, очень опасный Кто победил? Альварес. Альварес, вообще Да D-класс, уже по-моему, был, Люки, да? да, уже Я не все. знаю. На самом деле он уже давно все. То есть... Ну, все равно. Хороший Люка, этот я помню, Альварес. ну, почему я его так как бы запомнил и знаю. Кого он поддерживал постоянно из наших бойцов с Бразилии? Пуму, да, кажется? Постоянно видео отправлял, там, Найза, там, ну, как бы там, на контакте был. Или Пума, или этот Алинкар. Кто-то из них. Кайк Алинкар. Ну, Кайк Алинкара вы все знаете. Арман Ашимов, Алиби Идрис, Асу Алмабаев. От кого он только здесь не получал, бедолага. А он, кстати, только от Аравского, да, парнишку выиграл по Нет, с очкам? Алиби Идрисом он не дрался. А не с Алиби, он, Не, да. вот этот, Казбек. Узбеком дрался. Узбеком. Тимировым? Да. С Тимиром в Ахтюбяне дрались. Да. Тимиров нокаутировал его. Рамазан Тимиров. Алинкара, да, многие били. Че, перейдем В к целом, бою. да, такой Перейдем к бою. Гамрота и Альвейра. А? Гамрота и Альвейра. Альвера. Гамрот Альвера. Крутой поединок. Я вот не Ну, понял. он крутой для Альвейра. Да. всё-таки. Не, зачем в борьбу пошел изначально Оливера? Гамрот. Он Он борец. борец же. Не, ну, свои кондиции не знает. Он Он, в после принципе, первого не раунда всё. ударник. Он не ударник вообще. Слушай, ну парочку раз он прям в бошку попал Оливере. Я думал, Оливейра? что у него сейчас ноги подкосятся. Но он прям выдержал. Вообще Оливейра вообще красавчик. Мне Он не понравился. делает работу над ошибками уже. Ну, ему 35 лет, с другой стороны. Ну, Оливейра? просто... Да, что он, конечно, получает. Ну, он пытается боксировать. Да. И если будет ударник реально с ударной мощью типа Тапури, то, конечно, он будет падать, потому что он и от Гамрота реально хорошо получил несколько раз прям. Блин, реально навстречу. хедмувмента вообще нету. Вот просто И от статичная Махачева тоже голова, и получал. бьет, и пропускает. Как он вышел, да? Видел? Вам же БЖ всем знакомо. Изначально прошел, центр взял, перешел на треугольник, и тот ногу сильно зафиксировал, не отпускал ее прям, он прям боялся. Но при этом, при всем, он ногу уже на шею поставил так, ну, подготовки на треугольник, что тот не мог выдернуться, да? И потом перешел на это умоплата, да? Да. На руку. Мгм. На плату, да, плата как называется? Амоплата. Это в первом Ты про раунде. первый Это раунд первый говоришь, раунд, да? Да, первый раунд. Я про это говорю. Ну, самое же, когда ты рассматриваешь поединок, допустим, ты с первого на эмоциях смотришь, думаешь, выиграл, да, там, ну, тем более, как бы, я Оливеру больше знаю, чем Гамрота, допустим. И еще тут такой факт, что Физиев же должен был изначально драться. Мгм. Вышел этот Гамрот как на замену. В итоге ты видишь всю сложность изначального, когда... Вот мне что нравится, вот не было такого энергосберегающего режима. То есть Оливера делал все по максимуму в первом раунде. Зацепил ноги в треугольник. Ну, многие бойцы, чтобы ты понимал, это не делают. Почему? Потому что боятся, что ноги отекнут, а тебе еще впереди там 4 раунда драться, да, там. И вот он все по максимуму пихал. И когда встал он, то есть работал больше Оливера. Ну, конечно, на защите работал Гамрот. И когда они встали, уже по углам разошлись, уже Гамрот все. Вот такой был. А Оливера подошел такой спокойно, на лайте. Ну, вот тут был сразу виден уровень грэпплинга. Да, То, что грэпплинг. Оливера, Я про не это и знаю, говорю, как он встал мастерски. Вот мне кажется, тоже не совсем понятно, потому что если смотреть в какой-то там долгой перспективе, то
у Гамрота очень хороший уровень грэпплинга, и он, в принципе, никому не давал с собой такое делать. И тот же, не знаю, когда Царукян дрался, Гамрот побеждал Царукяна в свое время, именно Мгм. как раз по борьбе вывез. Ничего себе. У А Царукяна? да, Царукян как раз победил Оливейру и не дал ничего сделать себе Мгм. Оливейре. И мне кажется, что очень много всяких факторов было. Вот у меня товарищ туда поехал на турнир в Бразилии, Ярик Степанов, и он и видео сделал, и там тоже мне скидывал, что там прям весь зал орал, типа, убей, ну, типа, Гамроту писали, кричали там, типа, убей его, ну, Были типа, против Оливейра, ты имеешь в нет, виду? наоборот. Все Мгм. против Гамрота. Короче, весь зал был против Ну, это Гамрота. правильно, И когда бразилец. Гамрот выходил на бой, я не знаю, вы видели, нет, выход, он прям бежал, ну, то есть он вообще перегорел жестко, мне кажется. Не справился с эмоциями, потому что он настолько плохо дрался, ну, на него не похоже Ну, было. на замену вышел, во-первых. Ну, еще Во-вторых, да, Не, ну это не совсем главный бой. плохо дрался. очень Нормально, в плохо очень принципе. плохо. Он ничего не смог Я просто сделать. не понял, почему Ну, он то, что... изначально в борьбу пошел. Он только борется, ну, Не, он ну так да, боец. ему, а что ему еще делать, Не, брат? ну, Он мне борчик. кажется, мне Не, кажется, не, он стойки хорошо Не, попадал. он не Хорошо. Стойки он хорошо Хорошо попадал. Я, попадал. кстати, думал, Во то, что втором, сейчас во на втором жопу раунде сядет были Оливейра. хорошие рухи, Да-да-да. да. И он попадал. И Да-да-да. даже при глухой защите Оливеры он через руку, она проходила, Да-да-да. боковые особенно Есть хорошо проходили. такое. Но он Да, чистый борчик, то есть вот. Я Но он просто к тому, борчик, но что он борчик. ты, если ты Шансы были. свои кондиции знаешь в борьбе, ну ладно, там мастерство есть, но функционалка. Он же после первого раунда сдох. Вот первый человек, который его смог в борьбе победить, Гамрота, это Чарльз Оливейра. То есть, я Это говорю, первое досрочное поражение. он Царукяна и переводил, и таскал, то есть вот это Ну, респект. удивительно. То есть ты считаешь то, Он что жестко в перегорел. других из 10 раз, сколько раз? Не знаю, я думаю, что если бы это было бы не в Бразилии, то было бы по-другому. Просто ему там все кричали, ты умрешь, там, типа там, Чарльз Оливейра Ну, убей. сколько ему? 35 лет. Какой у него Это рекорд? Оливейре. 35, а Гамрот помоложе. по-моему. 34. Ну Мгм. хорошо. Сколько он в UFC провел поединков? Где он только не выступал? Такому бойцу, вот это ты умрешь, мне кажется, Ну вот, вообще как... Мне кажется, Сула прав, знаешь, в чем? В том, что на том уровне, где они дрались, Конечно. это главный бой UFC. Мастера 24 боя, кажется, у него, да? Мгм. В общей Ну, сложности. это вот. 24 боя. Я думаю, что как бы, Конечно, Просто это... сами посмотрите это именно всего лишь шум для выход них. в клетку, посмотрите, очень странно от Гамрота. Он прям Я вот- побежал, чуть ли не упал, там, блин, ну, долбанулся об эту стену. Короче, там, мне кажется, Ну, может просто быть, да. многие Я не бойцы увидел его рассказывали. выход. Я впервые в жизни, Не наверное, с согласен? тобой не Ну, соглашусь, посмотри Майкл. выход. Впервые в жизни. Не соглашусь, Майкл. Потому Давайте что запечатлим этот сейчас, момент. сейчас ты потому что ищешь вот, Нет, а я... вот как он выходил, Всё, там чуть Нострадамус, не, выходите. не ударился. Любую тему, которая, вот знаешь, там, которая к твоей, допустим, теории, подтверждает твою теорию, ты любой какой-то микрофакт, какой-то косвенный ты раз подогнал. А вдруг он наоборот, это ему было то, что вау, чуть не стукнулся, сейчас я вообще он воткну. плохо подрался, Сула, То ну, есть- прям объективно. То есть Не, ну он- плохо подрался, потому что проиграл. Ну, да. Но всегда бойцы, когда проигрывают, плохо подрались. Нет, Потому нифига. что другой боец хорошо Нет. подрался. Смотри, это первое там поражение за 15 лет карьеры, первое досрочное поражение, в принципе. И он дрался с уровня Оливейры бойцами, с тем же Арманом Цуркяном он дрался. Я считаю, что однозначно Оливера Как точно. помогали дома Стены. стены. Такая, я слышал, как орал весь зал. А они- как он в конце, ты видел, да? Да, Я был Ребенка впечатлен. поднял. да, То, что когда эмоционально. он вышел, начал со А всеми сына, там, сына видел? как да, побежал? целовал всех. Вот, ну, вот как будто бы народный чемпион есть. Для него Отвечаю. это очень важно было. У нас таких нету. Но при этом, при всем, не почему есть. Ты просто Кто? я тебе сейчас напомню. Давай. При всем при этом, вот эту ситуацию, когда прокручиваешь, ты же сейчас говоришь, там, типа, ну, что там дальше, в долгосрочной перспективе. Вообще, смотря на Оливеру, мы видели вот это вчерашнее выступление, крутое, но при этом, при всем, понимаем, что он не может конкурировать с лидерами этого веса. Ну, то есть, не то чтобы не может, я, может, ошибаюсь, но, по крайней мере, не хочет. Он же не Ну, я, вызвал брат, чемпиона. такого понимания у меня нет. Не, он же не вызвал чемпиона UFC. А он он только ему вызвал проиграл за же пояс бой назад. БМФ. Я про это и говорю. Он, то есть, он не спрашивает, где там, давай титул, я в титульную гонку вступаю, я там 25 боев оформил или 24 боя оформил. Там самая длинная серия побед, да, у него, кажется? У него самое большое количество финишей в UFC. да. Три он этих обновил. Самое большое количество финишей, самое больше всего сабмишенов и больше всего бонусов собрал. Плюс у него самое большое количество различных сабмишенов, то есть он разными способами тоже сабмитил. Но ты вот сейчас вот ты тоже на реке. Вот как и Майкл, ты вот эту тему под свою теорию, короче, подогнал. Ну, мы же для этого и сидим, чтобы каждую свою теорию рассказывать. Но мне кажется, Мы же Нет, не можем все в одном Нет. направлении двигаться. Надо А для чего мы сидим? Сулину теорию. Общаться? Всё, Общаться. у Мы тебя должно быть общаемся? все под Мы Сулину общаемся. теорию. Только по Сулину. А Те- как ты хотел? Тебе Я наркоз, только так хочу наркозы много защитить. сделали, А? что ли? Говорят, клетки вымирают. Ну, мне кажется, Оливере титульные бои не нужны сейчас.
Кстати, ребята, заметьте, наш Да Сула ладно, хорош, да не, вот ну ты давай тоже. Да акцентируй. не надо, ты мне уже вообще всю раскладку про меня даешь. Ты скоро дашь мне отвечать, где я живу, в каком Нет, подъезде. А я ну не мне хочу, а я ты не хочу. помолодел, братан. Хорошо, но я не хочу, Но я не брат. буду рассказывать, но Ну, я хочу, он сделал одну Да, операцию, вообще которая на заруба, 10 да. лет его омолодила. И Но это не сделала видно, это не видно еще... на камеру. Это вот под столом, может быть. Нет, Он сидит без стула сейчас. На 3 ногах сейчас. не, ребята, не такая операция. Такая. Омолодился. Омолодился. Виктория так смеется заливисто. Интересно, попадает вообще к нам? Дайте ей тоже микрофон. Пусть этот смех будет в эфире. Доказательство Сульной молодости. А потом фото выложит Сула. Да, не знаю. Просто мне кажется, что он только отлетел от Тапури, и он понимает, что ему UFC не дадут за Да ему, победу мне над кажется, уже Гамротом. все, Не, ему не какая надо. разница, А мне понимаешь? кажется, надо. Вот я тебе говорю, Зачем? вот В смысле, видишь, зачем? Это он круто, тоже кстати. схож во мнении. Вот ты говоришь же, типа, как тебе в долгосрочной перспективе, это у тебя вначале прозвучало. Я просто к чему говорю, что, скорее всего, он об этом не думает. Сейчас время денежных боев для него. Да. И БМФ это, наверное, один из таких вариантов, где там можно порубиться, не сильно рисковать потерять титул, да, там, или наоборот не приобрести его. При этом заработать хорошо. Я не согласен. И Ну популярность. смотри, какую-то. вот зачем ему вызывать чемпиона? Он вызвал такого же ветерана Макса Холлоуэя, причем с которым он дрался и проиграл так чуть-чуть, так скажем, да, не показав себя. Там он что, плечо или сломал, или что у него там было, травма какая-то. И вот этот бой, он реально интересен фанатам. Чем сейчас Макс Да и отдавать? Тапури тоже. В любом случае, у тебя Да. чемпионский бой всегда интересен, это точно. Может, Не, это моя это такая личная Асула- любовь. Асула спрашивал, помните, ну, типа, у нас Хорошо. такого нету, помните? Да, Ну, в смысле, в да, я Казахстане. спрашивал. Фаниль Да, Рафиков, Перс, Караганда, вспомните? Какой был выход, эмоциональный, толпа ревела. И знаешь, все хотели, ну, как бы, по реакции зрителей было видно, что все они знают Перса, что как бы где-то кто-то из них даже уважает его, но при этом при всем побеждает местный. И в конце как бы, сейчас две истории расскажу. И в конце, после победы там Фаниля, все ликуют там, ну, то есть как будто бы Фаниль зашел в клетку с самым популярным бойцом этого вечера в этом зале и вышел, забрав его популярность, и начал стукаться там по рукам со всеми. Там, все чуть... Вы просто эти кадры, если будет такая возможность, наложите. Там реально был такой замес. Их зажали там фанаты. Это раз. А второе, как сказать, грубо, наверное, будет звучать, но при этом при всем меняет мнение зрителей. Помните, Чоршанбиев Мгм. вышел и начал возмущаться, мне воткнули в глаз, и такой зал начал как бы этот ликовать. И после этого он говорит, ну вы все равно мои фанаты. И все такие, вау! Было круто. Эти голоса можно отсюда воткнуть. Давай, Сула, твой выход. Ну, ты нас просто сюда не позвал. Что мы можем сказать? Мы с Майклом сидели и смотрели это по интернету, по приложению. да, по На приложению. ТВ. Пришлось потратиться. Всего лишь 200 тенге, брат, в месяц. 200 тенге. Поддержку Ну, как отечественного бы так, продукта. 200 тенге, если что. Это вон, Байбек У тебя за 500 тенге кушал, а тут 200 тенге. половина, да? Да. Да, Почти. по поводу, закончу тоже мысль, по поводу Чарльза Риверы, то, что вы говорите нет. У него, наоборот, самая большая, ну, одна из самых больших в UFC фанатских баз. И вот на примере того же Жозе Альдо, который сделал еще один забег, вот, и положил сейчас перчатки уже в центр клетки. Но по его примеру можно сказать, что нет, у тебя есть, типа, ну, возможности драться на топовом уровне. При этом он как бы... Если с Махачевым он, наверное, не очень хороший бой показал, ну и, может быть, и с Тапурией тоже, но мне кажется, во вторых боях бы у него было бы чуть по-другому, возможно, а может и нет. Ну, короче, он точно показал с Гамротом, что он супер конкурентный боец Оливейра, который может удосрочить человека, которого никто не мог удосрочить. Нет, я просто не понимаю, зачем Оливейре сейчас В смысле, титульный бой. титульный бой — это круто. Это, в принципе, сам вершина всего твоего Но спорта. он же всех его не твоих умений. попросил. Я про это Вот, тебе может быть, говорю. сейчас заберет BMF. и Если попросит. заберет, да. Ну вот, а есть ли шанс у него забрать? Конечно. Не знаю. Вот лично с его вот этой ударной техникой, то, что он никак не перекрывает свою голову, Забитить может любого. любого, но с Максом Холлоуэем вряд ли это получится. У него хорошая защита от тейкдаунов. Очень хорошая. У него, по-моему, чуть ли не самая лучшая статистика по защите от Потому что тейкдаунов. борцов 66 мало было. Не знаю, мне кажется, что прям реально все.
Если не рубиться с ним. Если он будет рубиться, конечно, он отлетит. Ну, Да. видишь, Оливейра, он так и начинает. Он начинает прессинговать, заходить, и потом через корпус там пытается как-то пройти. Ну, я думаю, с Максом это не пройдет. Мне кажется. Просто единственный минус у Макса, у него нету нокаутирующей мощи. Там просто... Вот вы сейчас рассказываете, я вспоминаю поединок, где я сам присутствовал. Шавхат, кстати, был с нами. Ислам Махачев Оливейра. Тогда Оливейра реально, ну, все же задавались вопросом, сможет ли Ислам Махачев. Не было такого сильного утверждения, как с Хабибом Конором, да, типа вот, все, сейчас Хабиб его проедет. Почему-то как бы все, не то чтобы сомневались, но шансы были такие, там, 50 на 50. Если даже не 50 на 50, но 55 на 45 как бы давали. В любом случае не было такого 70 на 30, да, или 60 на 40. И Оливейра, помню этот поединок, когда выходил даже, я подтверждение твоих слов, что он популярный. Реально там зал гудел. Очень как бы пристальное внимание было к этому поединку. Да есть даже уже такое, присказка личинки Оливейры. Вот уже давно так говорят. Или что такое? Ну, фанаты типа их называют А, личинки Оливейры. Не, Оливейра, он очень, мне кажется, очень-очень популярный. Даже здесь, в Казахстане. Он У многих на аватарках стоит он. Да. Вот эти его, даже вот это лев его на спине, мне кажется, реально там у многих на телефоне сейчас. Потому что Покажи-ка свой экран. Я помню это. У тут него- другой лев, тут я и... Я помню, у нас дрался личный тренер по вольной борьбе Оливейры. Как его звали? Иранец, да? Да. Иранец. Он с этим дрался, с Еляманом Ширдаевым. И Хороший Ломан бой. выиграл, тогда хороший Да. бой был. Хороший бой был, да, зрелищный. Че, все, пойдем? Все. Домой? Бата хуже. Бата, всем Аксакал. Ну и тоже прикольно, что UFC сделали по поводу Бразилии, что Бразилия сделала чуть под себя турнир. Чисто в каждой паре бразилец Да, был. вот Так получилось, это, там кстати. сборная Бразилии против сборной мира, условно. Вот. Ну, я вот за твоим каналом слежу, оттуда вижу. Потому что в Инстаграме прям нереально. В Инстаграме прям сидишь, и одна новость другой перекрывается. Потом... Вот еще такое бывает, да, вот что-то интересное увидел, такой, отвернулся, она обновилась там. Бывает такое, да? Да. И такой, и теперь ищи ее, да? Тебе там надо через- просто отписаться дофига от кого. Я Нет. тоже дофига от кого отписался. А в Инстаграме же всё. еще появляется, помимо того, что по интересам появляется. По интересам. Ты не обязательно можешь подписан быть, он тебе выкидывает там в области ММА там, или там, ну, естественно, там политики, каких-то других вещей. Да. Так, я не знаю, стоит про это говорить или нет. Найза разыгрывал уже поездку в Дубай, просто скоро Да. будет. В А, Абу-Даби. вот, В Абу-Даби, скоро. в Абу-Даби, Да, UFC. надо обязательно говорить про нее. Осталось 7 или 6 дней, да, до розыгрыша Вига. 7 или 6 дней. Знаешь, когда мы объявили об этом, я был где? Китай. Я был в Чикаго. Чикаго. Я был в Чикаго как раз на Алиби, это бои поехал, и вот прям интересно было посмотреть, кто хочет реально. Знаешь, я зарядился этой атмосферой, когда вот 5 дней. Другой город, ну, в смысле, не Лас-Вегас, не Дубай. Чикаго, он действительно другой, крутой. Поехали мы на Алиби, и вокруг этой тусовки я в гостиницу заходил, где все бойцы лежат. И там, знаешь, так атмосфера такая кайфовая. Никто не бегает ни за кем, прям такого, как в Лас-Вегасе нет, но при этом, при всем, такая. В тренировочный процесс заходишь, там, Кормье ходит, там еще кто-то, Чимаев. Ну, как тебе сказать, спокойно ходят, их там не разрывают. Берут, сфоткаются. И я захотел, чтобы там, кому-то повезло, и он смог поехать и этой атмосферой насладиться. И как бы объявил. Подписалось около 12 тысяч человек. Приложение, то есть, скачало. Но они не поняли, просто люди думали, что просто подписка, не подписка, а приложение скачивания, там, регистрация приведет их к тому, чтобы участвовать в этом конкурсе. А на самом деле из 12 тысяч, там где-то 10-15% или 20% они оплатили, то есть подписку купили, приобрели, а остальные нет. И вот среди тех, кто подписку купил, мы будем делать этот розыгрыш. И уже 25-го, да? 25 октября, не, бой когда, 22 или 25? 25-го. 25 октября окажется на UFC в Дубае. Там просто, Абу-Даби, то есть. что прикольно, то, что вот это будет такая Дубаях. прям бойцовская неделя. Я почему Дубай говорю, потому что начнется она с Дубая. ACA Ты будет. полетишь, да? Ну да, планирую. Пока еще билеты Ты что, взял. полетишь? Нет. А ты что, брат? Будешь Я? там ты, да? 25. Там же это Махсун, Азатик драться будет. А когда День Республики?
25 Сейчас окажется, что Нурбек такой, да, я полечу. И выиграл Нурбек. Короче, там, Не оплатил, но все равно выиграл, да? там будет просто в Дубае начнется 23-го вроде, получается, в Дубае ACA, потом 20... О, кстати, Подожди, Эйси. вот 22-го. что-то, Кстати, если не честно, я не уходите увидел. интервью. Хайрат Ахметов в итоге будет драться там? Нет, там будет Куат Хамитов. Что Ну, говорили, Бойко, Андрей что... Бойко. А, Почему-то Кайрат, россиянина он завели. сейчас, мы просто тоже с ним записывали интервью, вот, но, правда, не выйдет. Не А, выйдет? Ну, там, не знаю, так получилось. Короче, но мы записывали интервью, С и... Хайратом? Да. А почему не выйдет? Не знаю, не понравилось Кайрату, и вот не выйдет. А, Ну, он там попросил, ничего такого нет он плохого. попросил не... Да-да-да, сказал, что... имеет право же на это? Да, конечно. Не, он просто сказал, что давай в следующий раз запишем. Просто мне, Ага. типа, там не понравилось, не знаю, какая у меня была одежда одета. Угрожал? Не, мы Честно с ним скажу. давно уже Да не, знакомы. Хайрат, ты Да это у чё? нас уже Да не первый вдруг раз. Это уже угрожал, я третий не раз у знаю. нас. Самый Я, добрейший. если вытащишь это интервью, бля, Не, братан, он наоборот, он вешайся. очень, да. Шучу Потому что я. сказал просто он, вот там же интересная история, что Куат и Кайрат, они вместе с детства дружат и вместе тренируются вот по борьбе. Вместе они практически дебютировали в ММА. Кайрат чуть пораньше, Куат за ним. И Куат такой, типа, супер разговорчивый, такой яркий, поэтому, ну, многие его как бы и знают, вот, многие там на него подписаны. А Кайрат, хоть и, типа, ну, не знаю, насколько это будет там хорошо сказано, но мне кажется, все равно по скиллам чуть повыше, чем Куат Хамитов. Ну, и по титулам тоже, то, что он был Чуть-чуть чемпионом думаешь? Ван. Ну, выше, короче, да. При этом он в медийном плане ниже намного. Вот, и у Куат больше сливок снимает в итоге со своей бойцовской карьеры, а Кайрат, ему кажется, в интервью чуть-чуть, знаешь, как-то не так там про какой-то вопрос сказал, и он, ну, уже не хочет, например, чтобы это интервью выходило, хотя там ничего, ну, такого ужасного Ну, нет. это характер Да, человека. я и говорю, наоборот, интервью прикольно получилось, вот жалко, что оно не выйдет, но в любом случае, короче, он хотел выступить на Дубае, но у него только начался тренировочный лагерь, у него травма была, и он сейчас в Таиланде находится, и, собственно, Восстановиться не успеет. да, и вообще и подготовиться даже, не то, что восстановиться, подготовиться не успеет, поэтому он собирается выступить, скорее всего, там на декабрьском турнире ACA. Но интервью с Кайратом Ахметовым вы можете посмотреть на моем YouTube-канале «Наш боец». Там оно есть. Да, но оно не Имейте в виду. такое, сразу говорю, не Оно такое, не круче. такое Оно интересное. круче. да. Не-не, сделайте по-другому, посмотрите и то, и это, и обязательно. Так, То это- вы это уже если никогда вы не не посмотрите. посмотрите. А Не, вот ну, мое будущее- посмотрите. будущее. Миша, а ты не думал сделать какой-нибудь, типа, знаешь, такой закрытый показ? Там, Да условно, в не, телеге Не, сделать. он же не захотел, а что я буду, знаешь, ну, мне тоже. По подписке. Да. В приложении, не знаю. Да нет, если боец не захотел, да это не первый раз у меня такое в моей практике. Сколько раз было? Ну, много было, не знаю, 10 раз точно было. С разными бойцами. 3 из них как раз Кайрат Ахметов. Вот, Серьезно? серьезно. 3 раза он просил не вытаскивать? Да, у нас с ним там, не знаю, интервью 5 есть на канале. Ну вот, было Ну всего ты его там 8. прикормил этим. Нет, да Вот. просто... Да, как это нет? Он получил, ты один раз ему отказал, что второй раз откажешь, что ли? Не, в принципе, я и не только не ему. Если кто-то говорит, что типа нет, давай не будем, так и не будем просто. Оговорка изначально, когда приходит на интервью человек, ты говоришь, если мне не понравится, не вытаскивай. Допустим, как участник этого. Не, если гость- бы мне бы гость. так, кстати, сказали, я бы, наверное, сказал бы нет. Просто там... Не, изначально у тебя хорошие отношения, допустим, ты позволяет, ты же можешь сказать так. Допустим, я к тебе пришел, Миша, говорю, давай сегодня запишем интервью. Ну, давай я потом посмотрю. И после... Не, наверное, если ты сразу так скажешь, то я скажу, тогда лучше не будем записывать. А если Я так после и сказал. этого... Я не буду говорить, кто. У одного человека я взял интервью. Блять, я долго его еще записывал. И потом мне на следующий день звонит, говорит, ты не надо его выставлять, там не то. Я такой, ну ладно, хер с ним. Нет, так нет. А потом через некоторое время он говорит, что, может, возьмешь у меня интервью? Я говорю, не возьму. И все. Ну да, то есть можно так. Ну просто, я говорю, к Кайрату я прям хорошо очень отношусь. И у нас было с ним тоже забавный случай один. Мы с ним записали большое интервью, часа на 1,5. И потом он мне, типа, после интервью все записали, и прикольно получилось. Он мне звонит и говорит, Миш, что-то плохое получилось. Я говорю, да нет, прикольно. Он говорит, нет, плохое. Он говорит, давай завтра запишем. Я такой, ладно. На следующий день созваниваемся с Кайратом, записываем. Вот все те же вопросы, вообще ничего не изменил. И все И те же все те ответы. же ответы вообще. То есть они ничем не отличаются по времени, прям, не знаю, 3 минуты, может, разный. И Кайрат говорит, вот это хорошее получилось. Хотя, типа, если их сравнить, они одинаковые. Ну вот. И второе я выложил. А первое, получается, нет. Не знаю, как бы, я говорю... Это неправильно. Я такой не одобряю, конечно. Это труд идет человека. Да ладно, на этом, думаю, Да, долго А про чё это мы говорили. начинали Я к тому, красиво? что ты спрашивал про Кайрата Ахметова, Да, почему он не да. выступит в Дубае. В Дубае выступит Куат Хамитов. Он Мгм. будет драться с Анатолием Бойко. Вот с Куатом мы, кстати, записали тоже очень прикольный материал сейчас. Он выйдет, наверное, в четверг.
Вот, посетил его тренировку, вот, про всякие разные аспекты его жизни поговорили. Про футбол говорили? Футбол, политика, вообще все самые жаркие темы Куат Хамитова за последнее время. Про Вот. Хайрат. Да, про Кайрат говорили. Я так чувствую, короче, я Хуата сколько тяну, короче. Я вот сегодня, короче, подумал, наверное, мне лучше к нему поехать, короче, если отвечаю. Бесполезно куда-то его тянуть. Не потому, что он не хочет, а потому, что он реально, короче, не поймаешь. Это вот, извини, пожалуйста, Майк, это к разговору, да, вот ты сейчас сравнивал Хуата и Хайрата. Да, скиллы у кого-то покруче, а у кого-то не покруче, но медика. Вот что нужно, что важно. Вот вам, Ну, пожалуйста. мне кажется, Хайрат Ахметов в Казахстане Обе не нужны уступает по составляющие. медийке. Нет, Ну вот уступает. без скиллов, братан, Хайрата Ахметова, Хуат отлично себя чувствует. Фильм сейчас у него скоро выйдет. Его Ну, не, он фильм. еще не снял его. Не, Нет, ну я имею в виду, сейчас он сейчас там, я с ним общался, то есть, ну это прям очень круто. Мы про фильм тоже говорили. То есть, ну, пока он даже не начал сниматься, поэтому, наверное, не скоро выйдет. Но да, Я сам факт. попросился сняться в этом фильме тоже в какой-нибудь эпизодической роли. Я говорю, слушай, ну там если что-нибудь такое будет, давай я с Тебя будут удовольствием. убивать, мне кажется. С удовольствием отвечаю. Хейтеры разорвут. На части. Хотя, кстати, знаешь, тебя не было, и самый популярный комментарий, где Сула. Как только Где тебя не нету. было? Нет, В смотри. прошлой неделе. Смотри, А, на когда подкасте? ты приходишь, все говорят, уберите его. Когда тебя нету, все говорят, где он. Да. Без Сулы Это не будет красавчики, кто говорит, где он? Это красавчики, отвечаю, от души, обнял всех. А те, кто говорит это, те просто... Есть такая немецкая фирма. Знаете, да? Те. Ну, я Бас. уже- Есть вот и Кодак есть, а есть еще Бас. Вот Ай, Кодак, Бас. Осуждаю. Что ты осуждаешь, они реально такие, если меня матерят. Не матерят, они говорят. Не надо Сулу. Что-то все сегодня этими разговаривают. Сегодня Жанта с утра пришел, неделю отдохнул, уже в отпуске был. Начал рисовать эти Ребус. ребусы. И практически все мы угадали, но его креативу реально на это стоило было обратить внимание. И сегодня наш Сула тоже. Я вот этот Кодак Бас, братан, это знаешь, какая еще давнишняя Нет, тема? вообще говорю, ну, все равно ты же сейчас подал пример. А потом Жандарбек вот на работе рисует это. Наслушается. Я, дядя ладно, Сулу. давай поговорим. Вот, Я я, так думаю, я UFC, я еще же не этот UFC мысль обсудили? говорил. Да, а потом я начал говорить про то, что сейчас в Дубае, в Абу-Даби бойцовская неделя. Сначала будет ACA. Да. За ним идет OE Warriors, тоже хороший, кстати, карт. После Ага. него идет Power Slap, там, кстати, будет С Казахстана кто-то есть? два тяжа с Казахстана будет. Дебютант Не-не, будет, да, Вариус, один? Вариусе. А в OE Warriors, по-моему, да, есть тоже, по-моему, 2 бойца. Там же сейчас подписан с Лашпрайда пацаны. Там точно я смотрел, кто-то был с Казахстана. Потом вот Power Slap там будет 2 с Казахстана тоже представителя. Мгм. Потом будет уже UFC. Один это Найманбаев, а второй? Дебютант, кажется. Дебютант, да, тоже большой Подписали. дядька. Я тоже его как бы не знаю. Вот. У Причем Закира будет третий Закир бой. будет третий, да? Соглавным, по-моему. Не, должен нет, был имеется в виду вообще вот третий быть. пауэрслэп. Да, так он будет соглавным бою вечера. И он, кажется, будет драться там, типа, Претендентский вроде. с первым номером рейтинга их пощечных рейтингов, короче. Я говорю, давай замутим, брат. Чё? Не, Пощечина? Шапалах-шоу уже было в Конечно. Казахстане. Да зачем что-то Да придумывать? пускай что было. Вот Не, их же ничего не запретили надо уже. придумать. Вот взял у них все как у них. Не, я к чему говорю, зачем? Давай что-нибудь свое придумаем. Да зачем что за свое придумать, братан? За это думать. Просто взять то, что вот во что они деньги вложили, во что они рекламу вложили, то, что оно Ты раскручено. будешь И ринг-анонсером сделать вот это. Не вопрос, брат. Шапалах-шоу? Вообще не вопрос, брат. Газиза будет продюсером. Газиза? Да. Я ее обожаю. Ну, они же, кстати, всегда вот так вот перед турниром UFC Не за день всегда, до, но часто. ну, чаще всего, да, Power Slap Да. идет в преддверии UFC Всегда. за день до. И еще что? Еще Ну, что? кстати, получается, если человек выиграет путевку, он попадет не Мы только сейчас в- с этого же начинали, да? Да. Видишь, ты Он, как мы получается, далеко ушли. Получается, может попасть не только на UFC, еще Не, и на ну, Power там Slap. же ему, наверное, билеты... Вы как будете покупать? Не, билет, путевку, все купим. Просто, может быть, дать... И на UFC, и на самолет, Ему и на стоит этому гостиницу. человеку, может быть, попросить пораньше, чтобы ему купили. Ну, то есть гостиницу ему платят именно на UFC. А, вот же с чего ты начинал. Я хотел, да, типа, к этому сказать, что вообще прикольно сейчас, если у вас есть там неделя отпуска какого-то и есть финансы, то я бы на вашем месте бы, если вы любите единоборство, поехал бы на неделю вот Дубай, Абу-Даби. Короче, друзья, вот Миша только что спойлернул. Будет целая неделя боев
в Спойлернул. в Дубаях или Абу-Дабаях? Дубай. Дубай, Абу-Даби, Как да? Это там пошло 2 это часа. звучит, 2 часа. спойлернул. Ты про другое слово просто подумал. А он про ничто И другое не делать слово. не да. умеет. Я Да. просто как это пошло звучит, спойлернул. А, Там будет неделя боев. Там будут куча казахстанских бойцов, которые выступают в этих крутых промоушенах. Также пройдет UFC. Вот именно куда мы подарим билет, вы можете заранее поехать, ну не знаю, там по путевке сколько времени будет. И Да, в выиграть. Дубае по-любому Выиграть там условия можно простые. будет Скачай так приложение, затусить. купи подписку за 200 тенге и все, и езжай. Кайф. И такие 10 тысяч человек поехали. Мгм. Так, вы, знаешь, что я думал, что вы дообсудили, потому что Сула тебя прервал на Да. полусловие. Я просто, когда зашел в студию, вы Ага. обсуждали, Что? что-то вы обсуждали, я Ильман просто не понял. Саясатов И потом ты сказал, Сула, давай это лучше обсудим на с подкасте. Казбек Саганом. Да. А я-то просто вообще не Мы, слышал. я говорил, что у команды... Мы будем говорить об этом? Говорите. Я говорил то, что да, вот сейчас у Асол Мабаева очень важный поединок будет в ноябре Вот, кстати, давай о нем с поговорим. Пересом. С кем? С Пересом. Не, ну давай обсудим, что такое Перес и с чем его едят. Ну, это экс-претендент на титул, Кто такой Перес? хороший боец. Ветеран. Да, UFC. ветеран UFC, очень сильный Давай боец. с того зайдем. Сколько лет ему? Блин, вот эти вопросы, сколько лет, это ж смотреть надо. Не, ну вы подготавливаетесь, когда сюда идете. Вы же знаете, что допрос будет с пристрастием, ребят. Ну, они примерно одного возраста, там не такая тема, то, что там 18 и 45. Они причем, да, и стоят рядом в рейтингах. Потом ребята там обижаются в эфире и говорят, вот про UFC ничего не знают. Да нет, Надо подготовленным приходить. это же и не про нас говорят. Ну, это про Если Сулу. что. Это про Сулу говорят. Про меня? Да. Про меня можете говорить смело. Вообще. Да, и на самом 33 деле про года всех ему. можете говорить. Да, 33 года, бывший претендент на титул. Старше, чем Асу на 2 года, да? Или 1? Теперь давай разберем, сколько Асу лет сегодня. Сула. Он у тебя был на Ему подкасте? 32 года. Асу? На год. Да, на год 1 разница, год, да. Они... 30, Я просто от фонаря 30, сказал, 31, если что. 31. 31? Асу Басе 31. 2 года. Ну, 2 года тоже хорошо. Базовый какой боец? Он ММАшник в целом. Он и бьет, и борется хорошо. М. Прям, хороший боец. И в целом... Короче, всем топом проиграл. Фигреду проиграл, Пантожи проиграл, Макаеву проиграл. Тацури Тайры проиграл. Всем, кто бороться умеет, всем проиграл. Кстати, да? вот это я вспомнил бой с Тацура Тайрой. Блин, капец болючий был. Там Тацура закрыл треугольник Да, на на корпусе. И потом начал его переводить. Сзади сидел? Да, сзади. Тот упал, и как-то у него колено подвернулась нога так. У Тацури? Нет, у Переса. Ага. И прям это была тяжелая травма. И вот он после этой травмы вот сейчас первый раз Асу выходит. Ну, в любом случае, то есть... Вот твое мнение, что ты думаешь, вот, допустим, Асу выиграет, что дальше для Асу? Непонятно. Нет такого, что... То есть сейчас Перес тоже уже, если Но у меня Перес... такое ощущение, как будто вот в топах, ну, до пятерки возьмем, в этой весовой категории нету такой крови хорошей, новой. Почему нет? Ну, ты Новая Асу кровь. видишь такой новой кровью? Но если выигрывает, если он там переформатировался, если он там перезагрузился, конечно, вижу. Новая У кровь Асу все есть, чтобы выиграть. В целом, у Асу есть, знаешь, как я скажу, не все есть, чтобы выиграть. У Асу есть борьба, чтобы выиграть. Если он Мгм. будет бороться, Нет, в вот. принципе, и ударка у него хорошая. Просто в комплексе ее применить, это как бы тоже по-своему какие-то, ну, не то чтобы раскрепощенность нужна, да, такая, как бы. И бывает вот IQ бойцовский, когда ты там... Знаешь, вообще это не только проблема, не то чтобы проблема, это не только на АСУ, это в целом на всех бойцов. Вот именно давай про Казахстан говорить, не будем брать другие страны, потому что, ну, как бы за своих скажем, да. Я думаю, что в целом наши, вот посмотришь бразильцев или там американцев, да, они дерутся, как в последний раз, и в итоге такое ощущение по итогу боя, как будто ему все равно, выиграет он или проиграет. Ну, не совсем как бы на этом зацикливаются. А наши бойцы, они боятся проиграть. Не из-за того, что там соперника боятся, не из-за того, что, ну, как бы, им прям реально это, потому что наши жестко... Потом Сула запишет Хейтит. ролик и все. Я же про это, брат, говорил еще, я не знаю, год назад мы про это Ну, вот говорили. прикольно. Я сказал об этом, Что и тебя- меня здесь захейтили. Да что- нет, что- ты чё, они не хотят так. Ты чё, они совсем другие. Ты сейчас говоришь мои слова, когда вы меня захейтили. Как тебя захейтили? Вот я говорил то, что наши боятся проиграть. Да нет, это все.
Не, про это мы говорили же. Ну да, здрасте. Я говорил про это, вы сказали, нет, ничего такого. Я лично Я говорю. Вы помню, что все я так говорил. говорили. Я говорил, что все боятся проиграть, в принципе. То есть я не думаю, что кто-то из бойцов такой идет. Ты один раз говорил, все боятся проиграть, второй раз говорил, нет, не боятся проиграть. Да. Отвечаю. Это же во второй раз был. Вот. Друзья, как думаете, боятся или не боятся? 100 Пишите, пудов пишите боятся комментарии. проиграть. Это единственное то, что их вообще мешает там. Короче, Помню ваши слова, не помню, что я на них сказал. Ну, блин, не знаю. ты красный сидел, кричал на Сулу, плевался. Да. Всегда, каждый Из-за подкаст. занавески. меня, мразь! Да? Но если говорить, что Из-за для... занавески никто Помнишь, не ты выходил? еще Нурбек держал за корпус? Точно, точно. Я Сулу Разнимал, да? оттаскивал. Да, этот Мгм. закрывал Да. шею со Раб! спины. Вези меня! Меня люди ждут! Ну, мне кажется, там есть с кем подраться дальше Асу. Там и, я не знаю, Друзья, наша команда создает уникальный контент в рамках нашего промоушена. У нас происходит здесь интервью, снимаются подкасты, монтируется много-много видеоконтента. И видя, как многие из вас, которые посмотрели это видео, являются не подписчиками нашими, мы, конечно, хотим попросить вас, подпишитесь. Для вас это 5 секунд времени, даже можно сказать секунда. Но для нашей команды это очень большая награда от вас. Так что не жалейте комментариев, лайков и подписок. Ждем вас. Достар, біздің ұжымымыз мына жерде енді түні күні ұйықтамай жұмысын жасап келе жатыр. Оның мен соны көре отырып сіздерден бір нәрсе сұрағымыз келеді. Мына видеоларды көре тұра сіздер көптеген көрсетілім бересіңдер, бірақ кейбірлерің жазылмай қаласыңдар және пікірлерің жазбай қаласыңдар. Сіздерден сұрайтынымыз, жазылыңыздар, мына қоңыраушаны басып қойыңыздар және де пікірлеріңізді жазып отырыңыздар. Біздер үшін ол өте керек нәрсе. Сондықтан күтеміз. просто будет ли ему дадут, интересно, вот бойца снизу, если он выиграет, или бойца Не, вот сверху я про рейтинга? что и говорю. Если Асу проходит Переса, Захочет ли он? Вот вопрос самый главный, брат. куда захочет? Захочет ли он... Вот у меня впечатление, вот такое я вам скажу, ребята. Во многом это все зависит от самого Асу. Если Асу захочет, он сделает. Ну, естественно. Но брат. захочет ли он? Вот это вопрос. Объясни. смысле, что я не захочет? понимаю тоже. Что Насколько, захочет, вот да. я не знаю, окей, Не, это из мира насколько такого. мотивирован Асу биться за чемпионский пояс? Да, конечно, Вы мотивирован. видите это вот в Асу? Я не вижу, что он замотивирован биться конкретно за чемпионский пояс. То, что он хочет, он ищет его, он его зовет, он его просит постоянно. Да, как ты Я вот думаешь, этой у темы него- не вижу. У него Никогда прошлый не бой просил. поражение был. Ну, А вот он из-за только этого я закрыл. и заключаю вывод, возможно, Асу этого и не хочет. Хочет, конечно. Вот. Хотел бы, как так говорят, что это не плачущему ребенку, как это хорошо. Не, знаешь, Ребенку, это да, вот сиську не тоже такое же сравнение, как вот то, что Хайрата с Хулатом сравнивали, там, типа, один там больше в медиапространстве, второй меньше, да. Также и Асу, наверное, он больше как Хайрат, да, там, который там практически особо... Мы никогда не видели, чтобы он трештаковал или там газовал на кого-то за титул. Идет базово по своему сценарию, ну. который он знает. И также он понимает, чтобы взять пояс, тут надо по-другому. Такая тема, как там, допустим, я буду молчать, скромно двигаться, не канает. Английский язык нужен. Если ты хочешь пояс, ты должен как-то по-другому двигаться. И если ты не двигаешься, это означает то, что ты особо его и не хочешь. нет, Тебе нет. хорошо, тепло на том месте, Так где ты хорошо находишься. общались, да?
Да, Да. зачем спорить, Сулу? Ты не прав. Да нет, почему Асу он пытался что сделать? И, в принципе, если мы смотрим на историю титулов 57 килограммов, то наоборот, у них есть прям кризис того, что нету тех, кого типа можно скармливать чемпионом, и наоборот там берут и 10-го номера. Типа все уже И Я, человека, пожалели. я, который я вообще вот не про это и дрался. говорю, что, допустим, если Асу сейчас в доминирующей манере проходит, допустим, да, возвращается, мне кажется, вот как раз-таки это тот момент, когда он уже имеет право, имеет возможность подраться за титул. Ну, мы от Асу не увидим ни вертуш, то есть, ну, мы... Не, почему? Вертушки бил. Ну, в смысле, вертушек, Вертушку которые бьет. Ты имеешь в ведут виду? да, к нокауту. И, Болевые может. да, не знаю, мне кажется, наоборот, тут сейчас Нокаут сделать рукой тоже может. не уверен. Ну, Кай Калинкара, вспомните. Вот. Я говорю про А, UFC. Наши, может, и не боятся Сложнее будет. проиграть, но наши, мне кажется, не рискуют. Не Я про рискуют это и говорю, очень ну сильно. какая разница? Ну, когда ты не боишься, когда ты боишься проиграть, ты не рискуешь, вот и все. Ты рискуешь тогда, когда тебя поровну, Ну короче, ты, вперед. если, конечно, Сула, ты всех проигравших кошмаришь до Конечно, последнего. я буду кошмарить. Это их работа. Это их работа. Там никто за бесплатно не идет. Там никто там за Казахстан там не рвется. То, что лишь бы, короче, флаг наш поднять. Получаешь деньги, как говорится, любишь кататься, люби и саночки возить. Если это твоя работа, вот она такая. Вот и все. Я не верю в эту тему, то, что Казахстан, шум, короче, 5-20. Не платили бы такие бабки, никто бы туда не пошел. Никто бы не умирал, не пахал бы в этом зале. Вот я так считаю. Ну, я не соглашусь. А я вот считаю так. Если мне будут платить, никто не будет там ничего делать такого. Есть, нет, это правильно, я считаю. За работу надо. Ну Да, и за да, работу. это все Правильно. нормально. И я тогда выполняю свою работу. Если ты что-то сделал неправильно, я тебя хейтю. Вот и все. А кто тебя будет хейтить? Меня, вот открой вот эти вот комментарии, вот даже вот так вот там людей. А Кодак Басов, вот кто меня. А их кто хейтит. будет хейтить? Они, на них, получается, Осуждаем. замыкается, Плохие да? слова осуждаем. Кодак это неплохое слово. Кодак это фирма, фотопроизводитель в прошлом. Видел, как загрязняет сейчас глобальное потепление, как природу загрязняет пленка? Пленка? Загрязняла, скорее всего. Загрязняла, так будет правильно. Вы же без меня хорошо общались все это время. О чем мы говорили? Я уже забыл. Про о Асу чём. Алмабаева мы говорили? Вот. Я считаю, джентльмены, Знаешь, кого мне напоминает? В Comedy Club есть этот белорусский стендапер? Блин, я не смотрю камень. кто это? Галыгин? Да, ты мне напоминаешь Красавчик, Галыгина. красавчик, Галыгин, красавчик. Он Галыгин даже угадал, кто. красавчик. Не, мне просто белорусы, по-моему, там только Галыгин. Нет, Нет? там есть еще. Ладно, давай. Кто еще? Ну ладно. Мне нравится Comedy Club. По Асу я считаю так. Перес, серьезный чувак. Но если Асу, не дай бог, этого Переса не пройдет, да, то зачем я это говорю? Ёпта гадыть. А если пройдет? Нет, скажи вот так. Красавчик. Если он- Нет. Красавчик-то однозначно. Красавчик. У нас у Красавчик. казахов в любом Если положении не красавчик. пройдет, то Асу надо менять не просто тренера в лице Эдуарда Базрова. Ему надо менять полностью команду. Надо куда-то валить. Потому что это будет сущий кошмар. Отвечаю, последние 2 поединка с Казбека, да, оба поражения. Если еще Асу проиграет, это даже проблема не в тренерском штабе. Это проблема фундаментальна. Вот я Я считаю. прям не согласен. А я вот прям Если очень даже посмотреть, так согласен. посмотри статистику. Хорошо, Асу и ну Шавката пускай в UFC. статистика, нет ничего более лживого, чем А статистика, что если тогда на не то. лживое? Вот, ну, я не знаю, Кроме что он не Сулы. лживое, я знаю то, что нет ничего более лживого, Да чем нет, у него, статистика. у Базрова классные показатели в UFC. И Базров отличный помощник тренера. Не Ну вот, согласен. допустим, когда был Азиз Разыев, я видел фундаментальную команду. Вот, да, как, к примеру, Триумфайт. Я вижу вот такого. Как и Айбек Агая, Еркан Кош. Сейчас вот там какое-то вот, что-то непонятное. Вот я вот так считаю. И проблемы даже, наверное, не в Базрове. Я не знаю, Не, у я- Эдуарда... Я не Сулу, вижу, нет, Сулу я не понять- вижу я не ассоциирую команду Дартим с Эдуардом Базровым, так как Сулу. я ассоциирую Триумфайт с Данешем Дунгенбаевым, так как я ассоциирую Еркан Кош с Айбек Агаем, так как я ассоциирую, к примеру, Тобет Топ Тим с Диасом Кабдулом. У меня не вызывает таких Ну, ассоциаций. полгодом или годом ранее ты говорил наоборот. Там, Ну, время пришло. Так, когда? Поменяли, Когда? там, Конечно. правильно. Не, ладно, Но Сула, когда пришло время? это твое мнение. Да, я да, как бы... да. И оно а, правильно.
Как у Жириновского, да? У Жириновского Не все знаю, были почти. я все равно повторю свою мысль, что самую большую эффективность в UFC из Казахстана показали ребята, которые тренируются под эгидой Эдуарда Базрова, и как бы, ну, Не, с знаешь, цифрами глупо спорить. сейчас там, Почему? сейчас, Подожди. допустим, Почему? обсуждать Подожди. это, Сколько там, получается, раз Шавкат дрался при Азизе Разиеве? А что значит при Азизе? Ну, Ну Шавкат, хорошо, ты говоришь да, эффективность. но Да что Шавкат ты имел много в раз виду? говорил, ну, Не, что ты имел в виду? Что ты имел в виду, когда сказал то, что максимально вот, да. Шавкат своего тренером Не, называл подожди, Эдуарда Базрова. хорошо. Ну, Что победа в ты, UFC. да, победу еще. До Эдуарда Базрова был Азиз Разыев. Шавкат, ну, я не Так. знаю, когда я и записывал Так. интервью с Шавкатом, и с ним говорил, Шавкат всегда говорил про своего Ты, тренера давай Эдуарда. тогда возьмем тогда. Мы берем конкретно, да, в этом плане мы берем, он принадлежит клубу Дартим. Все, в Дартиме в тот момент был Азиз Разыев. В таком случае давай возьмем Что Баян значит Маратовича Жангалова. принадлежит? Давай тогда возьмем Баян Маратовича Жангалова, давай его возьмем тогда. Ну, и был, вообще да. Почему какая, тогда его не какая брать? разница, кто какой национальности? Дело не в этом, смотри. Прикол в чем? Прикол. Не смотрел Каху? Я тебя, видишь, Кого? знакомлю. Сериал Каху не Ты что, смотрел? Каху не смотрел? Я знаю, что это, но Ёлки-палки. смотреть я не смотрел. Ты не смотрел? Дарлин, Будь чемпионом в бизнесе. Доверь рутину Дарлин. Посмотри. Я тоже Я знаю, что это, но не, я вообще, вот честно сказать, типа Там постоянно, юмористические когда шоу. кипиш, вмешивается в разговор один этот Серго, да, Серго. Я так, не смотреть, Ты не сказать, Серго? что... Нет, я не Серго, он все время говорит так. Какая разница, кто какой национальность? Любой кипиш, и там даже не национальный вопрос, всегда такой, как бы, с этим словом Окей, залетает. отсылки. Я скажу вот так, ребята. Сула имеет право обижаться. Но сейчас не говори, что ты не обиделся. Сейчас Сула Не-не-не. Я- Если это он так, обидится, он имеет право на Обижаться это. имеет право любой. Да, я к чему говорю? Нет, почему сейчас предвзятость такая? Потому что у Сулы есть мотивы, да, не будем их говорить, есть мотивы, и после этого мы же чувствуем, что начался с его стороны именно вот такой хейт жесткий. До этого год назад или 7 месяцев назад, я сейчас даже интервью вырежу, и я сейчас говорю не в защиту Дартима, Сула, я тебе конкретно говорю. Я чисто говорю с точки зрения объективности. Взял Я- труба, вот все мои слова вот Я- максимально необъективными сделал. Смотри, Вообще помочь решил. Смотри, Отвечаю, Кайло. смотри, я к чему? Закопал еще хуже меня. Не, конечно, ты... Ну, почему ты Сула, твои суждения, Сула. опять же, моих слов, это исключительно твое мнение, то, что ты думаешь, то, что я так думаю. Сула, ты Но говоришь, это неправильно. Сула, ты Но это говоришь, неправда. ты говоришь одну вещь, где мы не согласны, и ты говоришь, это так и есть, и я прав. Так. Вот я про это Смотрите, и мне говорю. кажется, что Сула прав Нет, в том, нет, нет. что он не прав. Нет, абсолютно не так. Ребята, на руке. подожди, Сула, я тебя уже 20 лет знаю, я знаю, что как бы с тобой спорить бесполезно. Я не говорю, я еще раз говорю, я не говорю, что он не прав. Вот ты Он вот сейчас даже прав. говоришь, что 20 лет ты меня знаешь, это же неправда. Он прав. Вот уже, вот кому верить? Мы Вот он сказал, познакомились, 20 брат, лет. смотри, вот Так. давай, чистая математика. То есть Мы- я не помню, да, Не-не-не. когда 20 лет назад. Когда мы с тобой познакомились, ты мог не помнить, братан. Согласись? Ну это не 20 лет назад. Ты был тогда в неадеквате. Год за брат. два шел. Когда год за два шел. Когда Подожди. 20 лет назад, братан, Смотри, вот смотри, это ты математика. где-то в Курсарах, там давай- где-то там... Давай грубая кто там, математика. Смотри, мы с Батюшка, тобой- смотри. берешь, вот это же у тебя Во что была. превратился Не-не-не, подкаст? смотри, мы познакомились, когда тебе было 40. Сейчас тебе тебе 60, братан. 20? Но, 20? но если- 20? Нет, ну знаешь, смотри, Нурбек, Смотри, 60 отними 20. Сколько? 60 отнять 20? Да. 7. Нурбек, ну знаешь, в Ну чем всё. ты ошибся? То, что ты в начале подкаста сказал, что Сула помолодел на 20 лет. Да. Не, я вот и к чему говорю. Ладно, давайте это все пройдем. В чем дело? Перебороть, наверное, можно, но и то не факт. А переспорить нереально. А зачем меня переспаривать? Как ты можешь меня переспорить, если ты не прав? Ты прав. Я прав. Ты прав. Баста. Ты прав. Да, и все. Вот. Премию, когда будем делать, Nice Awards, сделаем «Ты прав». Статуэтку «Ты прав». Я прав. лучше. Сделаем. Не-не, статуэтку я прав. Не-не, ты прав. Не, статуэтку Нахрен? вы не правы. Я О! прав. Не, вы не правы, звучит Нет, лучше. подожди. Я прав, он каждый день себе говорит. Даже перед зеркалом встает, когда ложится. Я прав, кричит. А когда ему скажут, ты прав, это же признание все-таки, так же? Ну да. Ну да. Лучше так. Вы не правы. Я, знаешь, вспомнил этот момент. Я не знаю, про это мы говорили или нет. Насколько Сула может алиби? быть категоричным и разным. Идет Сула
Первая самая наша премия. Мы так готовились, наши там бегали, что-то. Ну, как, знаешь, к этому отнеслись. Эта история такая же практически популярна в нашем Заезженная? подкасте, как с Алиби и остановкой. Не, возможно, кто-то не знает. Я хочу ее рассказать. Почему? Потому что я сейчас сегодня прям постараюсь пересмотреть то, что записал после этого Сула. Это к тому, что он всегда говорит, что он прав. Я всегда прав. Сула встает. А если я не прав, я делаю отдельный выпуск и говорю, ребята, вот там я был неправ, и я признаю. Не-не. И Сула. Ты знаешь это, да? Да. Хипиш Что туда, за что ты мы слышал? готовимся. И я специально оставил его напоследок. Ну, говорю, давайте его в конце там, этот. Он сидит, а он с девушкой пришел. Еще пришел с девушкой Самусева, что ли. Что-то, короче, непонятно. Что? С девушкой, которая раньше встречалась с Самусевым, короче. Сула. Там такой хипиш, они что-то между Я собой с там... Аннелей был, ты что, гонишь? что ли? Не-не-не, ты с русской девчонкой был. Это было в другое время, ты что? А, да, другой, Я ладно. сам Усев ее познакомился с ней, когда я привел ее. А, Как журналистку, потом. как журналистку. Алло, подождите. И, короче, там Ты такая гонишь? суета. Сейчас нарезки будут. Мы сидим, короче, и раз, два, там, и я вижу, я стою на Он сцене. женатый же еще сам. Вот его труба здесь спалил. Сула встает и уходит, прикинь. Ему девушка говорит, оставайся, оставайся. Он нет, такой руку дергает, уходит. Сама бежит с Расимом, его еле тормозят. Уже проход ногу, он уже, короче, вот, и вот дверь, и его объявляет, и он идет, и вечером записывает подкаст. А какой подкаст? Ты можешь его обновить, кстати, чтобы ребята там, ну, у тебя активность на страничке была какая-то. Зачем ты это рассказал? А? Зачем ты это рассказал? Я к чему говорю, что не всегда ты прав, брат. Если я не прав, то были обстоятельства. Все. Я думал, ты скажешь, типа, пункт Они- первый, я прав, если я не прав, смотри пункт первый. Они еще будут, эти обстоятельства. Давай, продолжай. Включай шарманку. Так, а продолжайте, я не знаю, в целом... Я знаешь, о чем хотел поговорить? Да. Вот мне это нравится история, я думаю, что по праву мы должны это осветить. Почему? А, Потому мы что... вообще хотели про Саисатова же поговорить. Не, Саясатов это в продолжение темы. Ну, давай, вот, что касается... Да, просто мы говорили, что Казбек, вы сказали, 2 раза проиграл. Я сказал, что второй бой там был такой, ну, неоднозначный в проигрыше. Он себя очень хорошо показал до удара. Ага. Но, да, на бумаге он проиграл. Да, Он руку не на сломал. бумаге проиграл, он Не, ну, реально да, проиграл. он реально проиграл. он- ТКО. Да, Он не реально на проиграл. бумаге проиграл. Ну, брат. рука сломалась, Да, да. он реально проиграл, и в результате удара не просто так, да, все понятно, но как бы все понимают, что это, как сказать, Что? это победа, но там Казбек себя проявлял очень хорошо, намного лучше, чем когда он дрался с Багдатом. И он, как мне показалось, он мог выиграть Саясатова, и там, Ну, я там не- он такой- переламывал, Мог бы проиграть, мог бы выиграть, если бы не проиграл. Вот если бы меня- не про- у если бы меня- в руку я не про попали. свои сожаления Ребята, расскажу по поводу этого джентльмены. поединка. Елеман Саясатов и Казбек Саган. Я больше знаю Казбека Сагана. Ну, как бы, и по чемпионству в нашей лиге, и по пути, который он провел, и вообще изначально там Азиз Разиев его там в свое время там, ну, как тренировал, там мы там обсуждали, смотрели, и как бы и Багдад, и Казбек, они на глазах прям шли и росли, да, там превращались из таких простых любителей, там, да, ну, любительских чемпионов в таких сильных гигантов, которых реально начали обсуждать в Казахстане. Харизма Казбека, то, как он раскручивает свои поединки. Да, это там не Конор Макгрегор, это там, возможно, там не Мага Исма, но при этом, при всем это в Казахстане какой-то шум создает и внимание на это обращает. И каждый второй хочет, чтобы Казбек проиграл. Это уже хорошо же тоже. Болеют против него. Вот самое у Сулу тоже это качество есть. У меня тоже. Да? Теперь, что касается Елемана Саясатова. Я его не видел против... Я же говорил про это. Я его не видел против сильных соперников. И когда они шли, я думал, что Казбек чуть-чуть выше. Но при этом, при всем, Лаки Панч все может решить. У того этот... Но я хотел увидеть дистанцию. Хотя бы 3 раунда. Хотя бы, может быть, не полных, но 3 раунда. И когда это произошло, да, это было, знаешь, как бы драматично, ну и с другой стороны красиво. Хотя первый раунд, там в начале вроде бы преимущество было у Елемана, второй эпизод, второй период первого раунда, он уже был как будто бы за Казбеком, начал прессинговать, дистанцию нашел там туда-сюда. И когда там отдыхать пошли, и когда вот этот удар произошел, я сожалел о том, да, выиграл, но сожалел о том, что мы не смогли посмотреть Елемана, да, насколько он там дышит хорошо, там
в итоге там в третьих раундах встает снизу, да, вот это все, если было бы возможность увидеть, было бы круто. Я вот про это, Миша, это имеет в виду, что я это хотел сказать. Ладно, не будем сильно Ещё быстро, зацикливаться. кстати, я Да. же вспомнил, кто должен подраться на Warriors. Раси Мирзаев дерется. Все, я про это и говорю. Или Шах. Расим, Расим? Расим. Расим Мирзаев, да. То есть боец с Найзы экспортом пошел в Абу-Дарью, как? UA Warriors. Warriors. Также там Warriors. будет, я вот Абу-Даби, не да. знаю, правда, бойца, но, по-моему, это как раз из Триумфайта. Да. Сунде Тайткул. Знаешь его, нет? Покажи. Фотография есть? Ну вот они же сейчас там. Это, по-моему, бывший Да, да. чемпион Октагона. Они же Он, мне сейчас кажется, там. что из Триумфа. Кстати, уже. Я знаешь, о адаптацию чем хотел проходит. поговорить? Давай поговорим о Гран-при Fight Nights. Это Ну, давай, ну просто пока вообще никакой информации нет, ничего нету. прям жестко таргетируется, во всех пабликах Не, гуляет. он просто говорит, будет гран-при. Да. В 8 никто весовых участвует. категориях. 7. В 7 весовых категориях. Почему 7 и 8 цифры играет рядом? 8 бойцов в каждой весовой категории. Все. Гран-при восьмерка. Все, я что-то там это. Вообще, типа, да, странно, что он сделал в 7, потому что в весовых категорий в ММА традиционном 8. Ну, может быть, какую-то весу. Да, Не, Камиль какого-то не в будет этом веса. плане красавчик, знаешь, он смотрит, то есть на практичность, во-первых, во-вторых, на, ну, реально целесообразно или нет. Если, допустим, один вес, который там не соберешь, да, там, ну, грубо говоря, может быть, плюс там 93. Есть 93 и плюс 93 есть. Вот я бы, допустим, иной раз не особую разницу вижу между 93 и плюс 93. Да? Пацан там со 110 гоняет, этот, как его, наш, Диар Нургужай. Мгм. Потом в бою выглядит как чаш 120-110 килограмм, да? Как будто бы так. Не особо заметна разница. Ну, На бумаге этот вес есть, Мгм. но по факту бывает так, что... 93 все-таки атлетичные, а уже в тяжах есть толстячки. да. Прям в Нет, 93 таких толстячки-то больше. есть, но в основном толстячки, они как бы там, в этом. UFC? Я просто к чему говорю, да, толстячки, эффективные толстячки в UFC были, реально. Танк Эббот, этот, как его, Деревенщина. Деревенщина, Рой Нельсон. Рой Да, Нельсон, Нельсон. вот, танк, я по нему сказал, и этот, как его, новозеландец. Да. Тайту Иваса. Нет, Еще другой есть. до этого Мархан. Мархан. Крутой был, вот это крутой был. Ладно, все эфирное время забирать на себя не буду. Султан, Да, получается. я про Fight Nights, мне кажется, я вот говорю, я не люблю Гран-при. Мне кажется, это плохая история, причем, что сейчас на рынке свободных агентов практически нет людей. По сути, RCC сейчас укрепили свой дивизион, они как раз тоже делали Гран-при, и в целом подписали много ребят. И Ламан Шартаев с них дрался в Гран-при тоже. Плюс сейчас у ASA очень большой ростер бойцов, именно кто на контракте, и мы знаем, что ASA своих бойцов не собираются никуда отпускать. И по сути для Камила, мне кажется, так получится, что он вот каких-то будет брать... Ну, есть, вот в легком весе у него есть хорошее там преимущество, что есть условно Эдуард Вартанян, есть Юсуф Раисов, который прикольно Будет было бы драться? свести. Ну, вот, возможно, он их как-то Ага. привлечет. Но они оба очень Фамилия хорошие. Рафикова рассматривает тоже. Прикольно, да. Вот я говорю, легкий вес у них может прикольно получиться. Там типа и Дамир Исмагулов есть, который тоже не на контракте. Есть Гончаров, который не на контракте. Есть Александр Сарнавский, который не на контракте. То есть в легком весе они могут укомплектовать хорошее, крутое Давай Гран-при. нашим подписчикам предложим написать мнение о том, чтобы Фаниль Рафиков участвовал там за $1 миллион в Гран-при. Мне кажется, он откажется. Нет, Фаниль сам изъявил желание, как я слышал. Мне лично он не говорил, но в переговорах я это Для слышал. него И хорошая история. То есть там прям много именитых пацанов. вот я про это и говорю. Насколько вы же видите это сколько? крутым таким проектом? Он Для же Фанилия имеется в виду. А так-то... Последние свои 2 поединка не в Казахстане проиграл же. И жестко проиграл же, если В не нашем деле? ошибаюсь. То есть он как Хардкоры будто наши, бы да. выглядит как боец, как домашний нет такого. чемпион. Не, подожди, нет в нашем такого. деле Да он как дрался что по значит нет кулачке. такого, В брат? смысле... Они выезжают куда-то за границу и показывают непонятно что. А здесь у нас они вообще просто нереальные красавчики, Ну брат. кто они? Еламан Шартаев, Фаниль Рафиков, Алиаскар. Вот я тебе вот троих вот просто навскидку сказал. И здесь они просто жестики. Выезжают за границу. Ты сможешь, ты что, парень? У тебя все нормально. Или ты там вообще на жесткой стадии менингита вышел, вообще не понимаешь, где право, где лево. Ну так же. Вот про Фанилия вы говорите. 2 последних поединка не в Казахстане, Жандарбек, но он просто так проигрывал, что просто Он- жесть. он- пусть зайдет обратно за занавеску. Нет, Всё, последний бой заканчивай, он да. дрался на наше дело по боксовым и перчаткам, что там же не ММА был. Ну, хорошо. Пускай это будет даже так. Назови как хочешь. Ну, ты видел, как он проиграл? Но это Там давно было, было. Я последний бой считаю, был что спорный. Фаниль перезагрузился. Ребята, Нет, Очень много Я времени. думаю,
Это он... потратили на Ладно. негатив со стороны Ну, ради Сулы. этого Не, я здесь все и думал, собираются. не, знаешь, я вот честно тебе скажу, я думал, вот эти все процедуры сделает и подобреет. Блять, он еще хуже стал. Кстати, Он еще хуже стал. Ворчливый. Вроде бы Я же помолодел. старею. Вроде бы Я же помолодел. старею. Сейчас приком Фаниль Рафиков перезагрузил карьеру. При Эдуарде, конечно. Ну все, ладно. Какому Эдуарде? При Азизе Разиеве. Перезагрузил что? карьеру. Конечно. Он даже сам об этом говорил. Ну что, ребят, проснитесь. Ну, все крутые бои прошли же при Эдуарде, когда он заново взлетел. Разве нет? Я сейчас вот так скажу. Я Азиз профессионал в своем деле, и Эдуард профессионал в своем деле. Но я не хочу лоббировать, не то чтобы самому лоббировать, но еще и не хочу слышать про это, чтобы мы кого-то лоббировали, а кого-то унижали. Мы никого не унижаем. Я тоже, кстати, ну, Почему мне мы кажется, тоже, унижаем? я никого не унижаю, я Как к не Эдуарду унижает, он хорошо. прям конкретно там Что? лоббирует тут Что? интересы другой стороны. Но я не унижаю. Как, имеется я в виду, не я унижаю. так сказал, что как бы А почему нельзя Плохо- лоббировать, брат? плохо. А почему нельзя лоббировать, у брат? себя на подкасте лоббирую. Я у себя на подкасте вообще никого не лоббирую. Ну вот именно. Вот, чё а тогда у здесь, нас- зачем ты вы у меня нас сюда для лоббируешь? этого и зовете, что Да ли, мы тебя лоббировал? за это не Когда зовем. начинал лоббировать, что вы меня здесь жестко Мне- начинали, мне короче. важно твое экспертное мнение. Лоббировал. Я говорю конкретно про Объективно, это. не Вот субъективно. объективно Не максимально. после того, как ты там... Оно тебе кажется зол. необъективным только потому, что ты с ним не согласен. Вот и все. Поэтому оно тебе кажется необъективным. Посмотрите, вытащи сегодня вот это свое интервью после Что? награды, когда ты получил обратно её. Не было такого. Мне 7 лет было тогда. Лоббировал, да старый не злой Сула. вылоббировал. Это я, знаете, что хотел еще сказать? Просто тоже интересный факт, что в этот раз Как премию мы назовем? Как Я назовем? прав, Вы не ты правы. прав. Вы не правы. Вы не правы или я прав? Бля, Нет, давай, если нет- ты прав. вот Не, так сразу. я прав, я прав, все неправы. Мне надо и так, вы не правы, я лев. Не, все сволочи. И что вручал, не знаю, кто что вручал? Шавкат. Вот. Короче, помогает в этом лагере Алибагов будет драться на Исей, и ему О, помогает Тимур. подготовка как раз Тимур Серикулов. И сам готовится. Про что мы говорим? Просто что в Дубае же ММА, будет братан. еще А про Исей, Дубай? и Алибагову, то есть в свое Что время есть другие тренера, кроме Азиза Разиева? А, Алибагов же помогал в подготовке Тимуру к титульному бою, и сейчас Тимур в Дубае помогает Али. В подготовке прикольно, что, Я видел, кстати, эту историю сюда. видимо, да, Багов заценил молодого Молодец, проспекта и молодец. к себе потянул. Серкула молодец. Серкула молодец. Ну, кстати, круто. Хамзат Ушел, Чимаев ушел ходил, от Базрова, кстати говоря, и С стал Хамзатом чемпионом на Чимаевым, Азии. кстати, да. Тимур Серкула. Ушел от Базрова и стал От Азиза чемпионом. же. Азиз Не, ушел. нет, он ушел от Базрова. Не, он с Азизом ушел. Ну да, как же. С Азизом ушел. Вместе но, с Азизом ушел. я Да. от Азиз Азиза ушел. сначала ушел Азиз, потом они же толпой ушли. Азиз, наверное, ушел. И он стал, короче, чемпионом на Азии. Не, прикольно, что много. Совпадение? Не думаю. Так а сейчас у кого Тимур тренируется? У Даниша. Не у Азиза. Не у Азиза. Не, вообще он в Хамхоре клубе семей, где вот Тимур Серикулов. Даниш только нашел к наш- нему язык. То, наш что нужно товарищ. сказать, чтобы его замотивировать. Мне это очень нравится, Даниш. То, что именно он нашел те правильные, нужные слова, чтобы замотивировать Тимура Серкулова. А кто замотивировал супер. Даниш Агай, знаешь? Даниш Шахая замотивировал, я Не-не-не, думаю, во жизнь. время жизнь. поединка Жизнь. Акулы Серикулова с этим, с Арлаповым. Неужели ты? Нет, я не буду говорить, кто. Я знаю, Но Сула. ты переговори. Кто? Сула. Меня там не было. А, ладно. Я по телефону, может. Мне кажется, друзья, ты... мы слишком далеко заходим. Все красавчики. Не все. Нет, Даниш Агай это... Даниш Ты, Дангибаев. короче, когда вам вручат статуэтку, когда вот вы будете чем-то не согласны, всегда статуэтку показывайте и говорите свое мнение. Типа, я прав. Мы тебе, братан, Я и статуэтку. без статуэтки это буду говорить всегда. Дида, всегда буду говорить. Я? Суле не Доктор, надо говорить, что он прав, потому что он так прав. Без разговоров. Вам просто приходится постоянно... Я говорю, вы считаете мое мнение объективным исключительно в одном случае. Да. Если оно совпадает, сука, с вашим. Да нет, вопрос Если не в этом. оно не совпадает, у тебя что-то не то, ты не прав. и Сула, пятое. когда твое Это мнение... только так, Сула, только когда так. твое мнение совпадало с нашим, скажи. Никогда. Ну вот, Никогда. когда ты, а как Никогда. ты можешь это сравнивать? Как я могу сравнивать? Да. Потому что я прав. Ассаламу алейкум. Баршаларыңызға. Тадан. Да, не забудьте да? подписываться на социальные сети
Лиги Найза. Это YouTube, на котором вы смотрите еженедельно Найздай. Мы пытаемся часто звать туда Сулу, чтобы вы радовались нашему контенту. Кроме того, подписывайтесь на наш Инстаграм, где мы делаем анонсы боев, также на наш ТикТок, где у нас всякий развлекательный контент. И не забывайте о том, что у нас есть приложение, сайт, на них тоже заходите. И сейчас есть розыгрыш поездки в Дубай, в Абу-Даби точнее, на UFC 321. Не забывайте и про это. Всем спасибо, всем пока.